Всем привет! Сегодня мы будем делать очень полезную вещь из листика алоэ. Здесь у нас бусинка-бандитка и Самуил. Помощники, самые главные, пришли ко мне. Бусинка-бандитка. А долго она какает? Мы приготовили баночку, пустую, уже хорошо промытую, пропаренную. В общем, стерилизованную. Что-то там делает. Да, нам надо сейчас почистить алоэ. Очистить. Так, первым делом надо очистить вот эти колючки. Потому что папа, сначала не будем. Очищаем. Папе, не будем папе. Колючки. У нас такой толстый листик алоэ. Я думаю, сделаю несколько рецептов. Здесь у нас есть и от кашля рецепты известного доктора. Ну все, мам. Также у нас есть с вином Кагора рецепты. В общем, у нас лежал в холодильнике, немножко вот замялся. Это мы отрезаем. Остальное успешненько отправляем. О, вот такой сок оказывается. Да. Ого! Вот, видите, что получается. Ложечкой сейчас мы будем туда вот так Ого! очищать. А потом нужно целых 5 дней ждать. Да, может и 10 даже. Посмотрим по рецепту. 10. А что? Мы будем зачем? делать. Зачем? Мы будем делать А такие зачем очень холодильник? полезные настойки от разных болезней. Ну, мы пока ничем не болеем, но для профилактики, для поднятия... Это как сопли выглядят. Для поднятия иммунитета вот мы купили этот листик. Правда, у меня нет Кагора, у меня есть вино, но оно кислое. Говорят, надо сладкое вино, поэтому, возможно, я заеду в магазин, куплю сладкое вино. Так, вот у нас сколько получилось. Видите, третья часть баночки пол-литровой. Так, друзья, вот видите, противопоказания алоэ. Можете поставить на паузу, посмотреть. Друзья, вот нашла статью одну. Так, это какой у нас сайт, посмотрите. Medvesti.ru. Значит, здесь советуют для улучшения пищеварения, а также для укрепления организма после тяжелых заболеваний. Сэмчик, тихонечко мама сейчас читает. Рекомендуется смешать 150 грамма сока, 250 грамма меда, 350 грамма крепкого красного вина. Эта смесь должна настояться в течение 5 дней. Принимать следует по столовой ложке 3 раза в день до еды. Детям для укрепления организма подойдет другой рецепт. Полстакана сока, 500 грамм толченого грецкого ореха, 300 грамм меда, сок 3-4 лимонов. Принимать следует 3 раза в день перед едой по чайной ложке. Во время курса лечения от туберкулеза, даже видите, подойдет следующая смесь. 15 грамм сока, 100 грамм сливочного масла, 100 грамм порошка какао, 100 грамм меда. Кстати, сейчас покажу вам еще одно видео. Я смотрела недавно известного доктора. Вот я смотрю иногда доктор Евдокименко, «Разумная медицина». Видео называется вот, видите как, можете набрать на YouTube. И вот что он говорит. Сейчас, минуточку. Использовать очень эффективный рецепт. Алоэ со сливочным маслом. Берем в равных частях сок алоэ, мед и слегка размягченное сливочное масло. Перемешиваем в посуде, эмалированной или стеклянной. И вот эту полученную смесь нужно есть 3 раза в день по 1 чайной ложке. При бронхитах, при каких-то проблемах с легкими от 3 до 5 дней. Достаточно высокая. Примерно 80% пациентов она помогает от кашля почти сразу. В общем, посмотрите это видео. Мне копировать его нельзя. Но он говорит, что если
В том случае, если это не аллергический кашель, и если нет противопоказаний алоэ вера, то значит, эта смесь, она помогает очень сильно от кашля. Мне понравилось то, что он сказал, и судя по комментариям, лайкам, то не только мне понравилось это. Это видео, вот даже мой комментарий здесь есть, видите? Действительно приятно слушать этого доктора всегда и полезно. Да, в общем-то, будем делать мы сейчас настойку с алоэ. Уже готова у нас смесь эта. Вино, наверное, я буду использовать пока какое есть. Мед добавлю и поставлю в холодильничек. Будем принимать по 1 чайной ложке. Или детский сейчас сделаю. Посмотрим, надо подумать. В общем-то, вот так мы алоэ свое применяем, которое мы недавно купили. Сэмчик, мы сейчас с детками еще играем. Купим рыбку. Хочешь? Так, сейчас посмотрим, где эта рыба наша делась. Мы в правильном аквариуме? Угу. У нас же открылась новая рыба. Вы знали это? Какая? Сейчас. А, вот она. Радужный парахейлин. Ага. Парахейлин. Ага. Сколько у нас еще монеток? Еще что-нибудь можно купить? Ну, скоро будет вот такая рыба.